Монсеррат, помнишь, мы на гору Монсеррат ездили? Вот это все понятно. Выезжают машинки. Че? А, они заезжают сюда, они обратно едут. А выходит. Вот так выглядит утренний Гурзуф. Наша с Олей комната.
Вот так выглядит кухня. Вид из окна. Здесь не очень хорошо видно. Самый распространенный вид транспорта здесь, это, конечно же, мотороллеры. Волшебный город, время с гармонией подружить, чтоб был бы каждый кому-то дорог и не опаздывал жить. Как это странно всегда, вроде бы взрослые люди, а в голове ерунда, мечтают как дети о чуде. Как это странно всегда, вроде